Всем привет! Чичарон из куриных шкурок. Чичарон – закуска стритфуд номер один в странах Латинской Америки. Мы уже готовили чичарона из свиной шкуры. Теперь пришел черед куриной. Она не будет такой воздушной, как из свиной, в силу строения и толщины. Но будет с более насыщенным вкусом. Хрустики, так иногда у нас называют их. Помните вкус и хруст куриной или утиной шкурки после жарки или запекания. А это будет концентрирование как по вкусу, так и по хрусту. Прекрасная закуска к пиву и не только к пиву может быть как перекус. Готовится очень быстро. 15 минут достаточно, чтобы принять решение ее приготовить и уже хрустить. Сочетается с соусами, типа кетчупа или самодостаточно. Ингредиенты таковы. Куриные шкурки. Откуда они взялись? Во-первых, с целых куриц, купленных на рынке. Или купленных в магазине фабричных кур и их частей. Так как для некоторых блюд они ни к чему, кроме того, дети и не только дети их не любят, когда на тушеном курином мясе есть шкурка, их содрали и отложили. У нас есть несколько рецептов, где это происходило. их били, к примеру. Для готовки необходимо растительное масло для фритюра. Лучше, если оно будет дезодорированным, то есть не имеющим вкуса и запаха, а еще лучше специальное для фритюра, а также специи. Замечу, весь этот набор плод фантазии и опыта. Соль и молотые сушеные чили, паприка, кориандр, чеснок и лук. Вы можете составить свой набор специй для этого и, если не трудно, поделиться в комментариях к видео. Начнем со шкурок. У меня их два вида и когда они приготовятся, они тоже будут отличаться. Сначала домашние куры. Шкурка плотная, довольно толстая, желтоватого цвета. Нарезаем произвольными кусочками. Полосками сантиметров 7 на 4, ну или где-то приблизительно так. Они будут потом скручиваться в спиральки. После первого приготовления вы можете подобрать для себя размер для нарезки. Тут важно правило, чем больше кусочек, тем меньше он хрустит. Чем меньше кусочек, тем меньше вкуса курицы в нем останется. Размеры все равно достаточно условные. Хорошо будет и небольшой, и большой. Шкурка все-таки не имела изначально правильных размеров, все будет использовано. Только совсем маленькие кусочки придется вылавливать раньше, а то они сгорят в масле. Если есть жир на шкурке или небольшие слои мяса, можете оставить. Шкурка тогда будет иметь несколько иной усиленный вкус, при этом более жевательно. Я оставляю все, что не могу отделить руками или срезать ножом, не отрезав шкурку. Особенно это касается шкурки с шеи, там срезать жир довольно сложно. У фабричных кур шкурка белая, очень тонкая. Это были бедрышки, размер шкурки изначально был небольшим. Если на ней остались кусочки жира, отделите руками, ножом она разорвется. Вырезанный жир, если кому необходимо вытопить, или выбросьте. Теперь приготовим вкусовую посыпку. Смешаем соль, паприку, чеснок, лук, чили и кориандр. Начнем с чили. Это важный ингредиент, способствующий усваиванию организмом жирной пищи. Далее паприка, натуральный краситель, придающий перечный вкус. Молотый чеснок. Мы сушим его сами, а затем измельчителем превращаем в пыль. молотый лук. Также сами изготавливаем тем же путем. И лук и чеснок прекрасно гармонируют, открывают, усиливают вкус курицы. Кориандр тоже, но еще и прекрасный запах. В конце соль, она обязательный ингредиент, как и на мой взгляд чили. Разогреваем масло. В казане, как у меня, по фритюрнице или сковородке важно, чтобы глубина была хотя бы 3-4 см. Чем больше масла, тем меньше оно потеряет температуры при добавке продуктов и сразу начинает жарить. Проверить температуру можно спичкой. Если сразу зашипело и пошло выделение воды, значит подходит. Вообще температура для жарки от 180 до 200 градусов. Бросаем наши шкурки осторожно. Масло сразу начинает кипеть и пузыриться. В структуре шкурок очень много воды. Мои вообще были перед жаркой добыты из холодильника и промыты. Поэтому поначалу масло будет брызгаться. Жарить по возможности, если удастся, переворачивая кусочки. Потому что почти сразу они всплывают, принимая свою форму, иногда не переворачиваются. Способ определения готовы ли они будет не цвет. Как ни странно, но в процессе многократных приготовлений способом стал звук. Когда постукиваешь по шкурке, должен появиться легкий звук, как будто слегка ударил по барабану. Легкий, глухой. Если вы боитесь, что не поймете, не бойтесь, со второй порцией поймете. Это не сложно. Вынимаем высланную бумажным полотенцем емкость, чтобы удалить лишнее масло. Цвет может быть от светло-коричневого до темно-коричневого. Вообще я экспериментировал различными способами. И варил предварительно, а потом сушил в духовке, но при этом терялся вкус. Вкус жареной курицы. Поэтому стрельбу маслом придется потерпеть ради вкуса. Вот видите, эти шкурки уже посветлее. Видимо, масло было перегрето в первой партии. Вообще масло нагреваете на большом огне, а потом ставите на ниже среднего, чтобы поддерживать температуру и не перегреть его. Огонь регулируете. Шкурки фабричных кур. Помимо белого цвета изначально, в них гораздо больше воды. И стреляют маслом они больше. А за счет того, что они тонкие, они будут наиболее хрустящими. Жарить их необходимо быстрее. Звук они дают более четкие о готовности. Но в них все-таки чуть меньше насыщенного вкуса. Меньше, чем у домашних кур. Так и жарим небольшими партиями до конца. Каждую по несколько минут. Когда пожарили, необходимо запанировать нашей вкусовой смесь, которая позволит раскрыть вкус жареных хрустиков чичаронес. Для этого возьмем пакет, у меня зип с замком. У вас может быть любой чистый пакет, целлофановый, достаточно плотный, чтобы не порваться. Засыпаем туда наши жареные чипсы. А затем добавляем смесь. и аккуратно перетрушиваем все это. Или перетряхиваем. Или как там правильно звучит. И наши хрустики готовы. Пора открывать холодное пиво. Это будет восторг. Приготовление второго раза гарантировано. Более того, Возможно, вы теперь будете покупать кур с одной только целью – содрать с них кожу и пожарить. Настолько это вкусно. Уверен, вам понравится. Спасибо, что смотрите наше видео. Подписывайтесь на канал Корчма. Будьте здоровы!